Доброго дня, шановні колеги. Good day, ladies and gentlemen. До вашої прес конференція в українському медіа-центрі. Тренер національної команди України Андрій Шевченко і гравець національної команди України Сергій Сидорчук. Перед тим як ставити запитання, будь ласка, піднімайте руку і ми будемо визначати по черговість і представляйтеся. So, let's introduce the the coach of of national team of Ukraine, Андрій Шевченко the player Серіс Рочук, дефоюф, плексайзя індикет хвил, хто ви секунд, і інтерв'юся ковід. Богдан Буга, офіційний сайт. Uh, Пане Андрію, перше і найголовніше питання: чи є якісь травмовані після вчорашнього матчу, чи є інші, якісь інші проблеми зі здоров'ям, чи всі якби в строю? Слава богу, таких серьезных проблем нет, Поэтому команда сегодня будет вся тренироваться, будем готовиться на Северную Ирландию. My question was uh, if everyone uh, have, a, have a good health, and uh, the answer was that the team uh, is in a good shape and everyone in a good health, and we are preparing for the next game with uh, Northern Ireland. Do we need French translation? Yes, somebody needs French translation. Okay, Андрей Николаевич, многих в стартовом составе удивило появление Коваленко. Можете объяснить, прокомментировать, Почему было такое принято решение? Просто интересно. Для многих стало сюрпризом. Но для нас нет, потому что я уже на этот вопрос вчера отвечал. Повторюсь еще раз. Коваленко сыграл очень хорошо последние игры за «Шахтер». Он был ведущим игроком у шахтер не пропустил ни одного матча. Где-то в товарищеских играх мы дали ему немножко отдохнуть, потому что было видно... Это первый такой серьезный сезон для него за Шахтер, и он где-то подустал немножко, поэтому в товарищеских играх использовали его меньше. Но по его готовности было видно, что этот парень находится в хорошем состоянии, поэтому ему был предоставлен шанс для того, чтобы он сыграл вчера. вопрос был, что мы были удивлены, что um uh, that kovalenko he uh, he played in the see, he played in the game and he was in the starting, uh, starting lineup but uh, coach he answered that it was uh, not a surprise for the uh, coaching staff because uh, uh, he's uh, he's ready to play maybe he played not a lot in the shakhtar but uh, he showed a very good result and for us it was not surprised that he played in this game Телеканал Футбол, Святослав Гранчук, Андрій Миколайович, з огляду на вчорашній матч і, в принципі, важкий там переліт, ніч, що сьогоднішнє тренування буде мати такий звичний характер, чи можливо воно буде таким більш полегшеним відновлювальним, можливо, хто вчора грав, буде десь окремо займатися. Як так, це? Буде, команда буде розділена на дві групи: ті ребята, які провели вчора матч. У них буде окрема тренування, ті, хто не грав вчора, будуть. будет нормальная тренировка с хорошей нагрузкой. The, qu the question was, it's according uh, to the game which was uh, yesterday, uh, how will uh, trainings will pass? So um, Shevchenko answered that players will be separated for the two groups. Uh, one group uh, players who played yesterday games, uh, they will have uh, Uh, they will have some uh, another tasks, and uh, next players, uh, which didn't play uh, yesterday's game, they will have very, very strong, very strong, intense, tra training. Intense, intense training. Ігор Бурба з канал футбол, щоб Сергій Середчук трохи не скучав. Питання до Сергія, з якими думками гравці сьогодні, зокрема прокинулися вже з думками, що потрібно готуватись до Північної Ірландії чи з таким осадом після поразки від Німеччини. І хотілося почути вашими очима ось вчорашній поєдинок, зокрема, ось перший пропущений гол. Дякую. Стажу касатися, як проснулись і як ми себе всі тобто, після гри нам зразу сказали забиття ту ігру. Поэтому она еще осталась там в Лиле. Это уже история. И с сегодняшнего дня начали подготовку к Северной Ирландии. Для нас это сейчас самая важная игра будет на турнире. Что касается пропущенного первого гола, то это был мой игрок, то есть я с ним играл. Ну, можно сказать, что это была моя ошибка. The For example, this morning uh, you woke up with which uh, thoughts? Uh, if you were thinking about uh, yesterday game, or you are thinking about the uh, next game with the Northern Ireland, and the player he answered that uh, uh, they were told to forget uh, this game and to be concentrated for the next game with the Northern Ireland, which will be very very important, and. Um,

У мене теж запитання до Сергія. Що вам може вам буде приємно почути це? Вчора на ложі преси найбільше пожбавлення навіть не голи викликали, а ваші три підряд гамака е, німецьким е, футболістам і е, таких вау-вау, я давно не чув. Е, в зв'язку з цим е, виникає таке запитання. От ви вже відчуваєте, що і ви особисто, і збірна України не відчуваєте такі, такого якогось тремтіння перед грандами, в тому числі перед чемпіоном Німеччини. Тому що я скажу, що не кожен дозволить собі таке з німцями. Не чемпіоном Германії, а чемпіоном світу. То, что касается вчерашних, вчерашней игры, вообще полностью, то есть э, начало игры было немножко сковано, то есть понятно, что для многих была это первая игра на таком уровне с таким соперником, то есть, э, но, как говорится, волка боятся в лес не ходить. Поэтому, ну, как уже в середине первого тайма начали, ну, потихоньку уже освоились на поле, то есть, привыкли чуть-чуть к трибунам, и уже ну, бояться было э, нечего. То есть они такие же люди, как и мы, и нужно вы, ну, со всеми соперниками нужно выходить и играть. А, то, что касается там, действий, ну, отдельных действий на поле, то есть, ну, я, не, я не думал, что... Э, не выходил перед игрой, не думал, что буду делать именно так. Просто то, что приходит в голову на поле, то и делаешь. То есть уже отталкиваешься от ситуации на поле. Я поправлю то, что тренерский состав просит от игроков, то они делают. Это же индивидуальные способности каждого, поэтому, ну, от, вернусь к игре, то есть по первому тайму вообще вопросов никому никаких нет, поэтому второй тайм. Надо было немножко доработать, но мы понимаем, с какой командой мы играли, поэтому это не, ни в коем случае никакие не оправдания. Команда знает, над чем ей надо работать и какие объективы перед нами стоят. Эта игра уже осталась в прошлом. Сейчас мы все концентрируемся на северной Ирландии. Каждый из нас понимает, что это для нас будет самый основной матч, потому что только при удачном результате положительно. Он даёт нам шансы для того, чтобы мы вышли из группы. Поэтому вся концентрация идет сейчас на этот матч. Вопрос был о том, что Андрей Николаевич, в связи с тем, что мы перешли к теме Северной Ирландии, хотел бы интересоваться, смотрели ли вы матч Польши Северной Ирландии и какие впечатления у вас остались от британцев? Ну, матч отрывками смотрели, потому что готовились к игре. В принципе, сейчас вот э, у нас через несколько минут мы должны будем вас покинуть, потому что у нас именно будет просмотр сейчас этого матча. Уже непосредственно будем э, смотреть э, определенные отрезки матча и готовить команду. Поэтому вчера, был, вчера мы очень поздно приехали и практически всем дали отдохнуть хорошо. И после такого напряженного матча и такого длинного переезда для организма надо дать немножко восстановиться. Сейчас, буквально после этой пресс-конференции и уже начнем подготовку. So next game is uh, uh against uh, Poland. Match, uh, totally the match totally because uh, they was very, they were very tired after after yesterday match. And Евгений Седаш, Динамо Мания. Вопрос к Сергею. За всей этой подготовкой, тренировками удается ли смотреть другие матчи Евро? В других группах, если да, то какие матчи вы смотрели какие вам понравились? Да, удается смотреть. У нас же тренировки там не в 9 вечера, то есть те игры, которые в 9 вечера мы можем посмотреть. Из тех игр, которые я смотрел и которые мне понравились, ну именно команда, как, как действует командная идея это мне больше всего понравилось, как действует Вальс Ну, мне нравится видно сразу, то есть работу тренера там и видно как. Как команда действует, то есть при обороне, то, что она хочет при атаке, какие поэтому я и выделяю, пока Вальс. Он объясняет, почему предпочитает игру в Вальш. Это потому, что он видит очень хорошую работу тренерского состава и очень сильную оборону. Вы можете дать характеристику этой команде, важные при подготовке к игре? Но сильная сторона – это, во-первых, бойцовские качества и стандартное положение. То есть э, любые команды, которые играют в английском стиле, они играют всегда до конца и э, используют очень хорошо стандартное положение. При этом эта команда очень хорошо организована, компактна. И э, где-то она играет от обороны, э, закрывая очень хорошо фланги большинство своих атак строят на контратаках. Вот эти все основные моменты, которые мы должны учесть. If you are speaking about uh, North, Northern Ireland, uh, can you give some characteristics of uh, this team? Uh, so uh, Andriy Shevchenko answered that um, they like uh, every English club, uh, every English team. They play just to the end. They fight to the end. Uh, they uh, use the very well uh, st standard uh, positions, and they are very strong in the uh, in the counter attacks. Yes. Андрій Миколаївич, ну на євро збірна України глобально зіграла вже чотири матчі на цьому турнірі. І поки що забиваєте збірну лише ви на чемпіонатах Європи, коли вже передасте естафету, вже і з лінії воріт виносять, і з офсайду забиваємо. От як цього невезіння в реалізації позбутися тяжело відповідати на вопрос. <laughs> Везіння, Ну по крайній мере, я більше чому вірю, якщо команда будуть продолжать в этом ж духі. Концентрировано, компактно, с желанием гол рано или поздно мы забьем. Самое главное, чтобы это было в нужный момент и в нужной игре. The question was: is um, uh, it was for game? In the, uh, in, the game, uh, in the final tournament, uh, is the game in the final final tournament, uh, we didn't have some luck. Uh, Ukrainian team didn't have some luck to to score the goal. Uh, they were uh, on uh, offside, or there were some other other problems. So the question was when uh, Ukrainian team uh, begin to to score. It's very difficult to answer this question because. Uh, uh, it's uh, very important to have um, uh, good moments uh, for uh, to score the, go the goal, and uh, we need just to continue. Uh, the team need to, to play like they played before, in the same uh, power. Avance. Des questions plus généralistes. Un, que pensez-vous de l'accueil des Français et d'Aix-en-Provence à votre égard Première question. Deuxièmement, que pensez-vous des infrastructures qui ont été mises à votre disposition tant au niveau du Media Center qu'au niveau du Stade Carcassonne Ну, в первую очередь мы хотим поблагодарить и мэрию города, мэра в частности, и всех жителей, потому что те условия, которые всю французскую страну, о том, что те условия, которые были предоставлены для нас, они очень хорошие, поэтому мы всем довольны. И euh, непосредственно здесь, в сан euh, к нам euh, со стороны жителей и euh, очень, очень большое внимание на открытые тренировки пришло много людей. Et, et мы благодарны вот, за такое отношение к нам и за такой прием. Un grand merci pour nos, pour ce soit qu'ils ont bien travaillé pour préparer le but de en étienne euh, pour cet événement après quand euh, même il a dit qu'il est ravi par les supporters de, de, de la ville de parce qu'ils sont venus eu, euh, nombreux pour euh, l'entraînement euh, qui était ouvert et donc il a dit quand même qu'il est, est très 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 bien content tout ce qui touche à infrastructure nous avons joué dans un stade

is of the inf uh, for the inf infrastructure structure of uh, of the town and um the, co the coach he answers that every s he said uh, the team finir meilleur buteur de l'euro et depuis le début de l'euro il n'y a pas beaucoup de buts marqués en tant qu'ancien attaquant qu'est-ce que vous en pensez В французской команде очень много хороших исполнителей, поэтому да, да, но да, но да, много ожиданий от, от Пакба, конечно. Ну, я думаю, где-то нервозно все-таки сказываются первые игры, поэтому... <remedy> ah. Любая команда старается быть осторожной и... Uh...